Обратился человек с проблемой, не заводится автомобиль. Открыли мы крышку багажника, послушали, как работает насос в баллоне, и в принципе все стало понятно. Итак, включаем зажигание. Вот так работает. То есть свист. И давление, которое он выдает, абсолютно нерабочее. То есть выдает 4400. Сейчас попробуем еще раз выключить и посмотреть, какое давление будет. Четыре 400. Пробуем завести. Машина не заводится. Будем снимать насос и смотреть, что там. Значит, сняли мы насос. И в чем у нас проблема? А проблема у нас в том, что у нас просто корпус пластика отломался. Это я встречаю такой первый раз. Он остался в шланге.